несчастную собачонку, подхватил ее одной рукой, сунул ее к себе за пазуху и пустился большими шагами домой. Он вошел в свою каморку, уложил спасенного щенка на кровать, прикрыл его своим тяжелым морпяком, сбегал сперва в конюшню за соломой, потом в кухню за чашечкой молока. Осторожно откинув армяк и разослав солому, поставил он молоко на кровать. Бедной собачонке было всего недели 3. Глаза у нее прорезались недавно. Один глаз даже казался немножко больше другого. Она еще не умела пить из чашки и только дрожала и щурилась. Герасим взял ее легонько 2 пальцами за голову и принагнул ее мордочку к молоку. Собачка вдруг начала пить с жадностью, фыркая, трясясь и захлебываясь. Герасим глядел, так как засмеется вдруг. Всю ночь он возился с ней, укладывал ее, обтирал и заснул, наконец, сам возле нее каким-то радостным и тихим сном. Ни одна мать так не ухаживает за своим ребенком, как ухаживал Герасим за своей питомицей. Собака оказалась сучкой. Первое время она была очень слаба, тщедушна и собой некрасива, но понемногу справилась и выровнялась, а месяцев через 8, благодаря неусыпным попечениям своего спасителя, превратилась в очень ладную собаку испанской породы с длинными ушами, пушистым хвостом в виде трубы и большими выразительными глазами. Она страстно привязалась к Герасиму и не отставала от него ни на шаг. Все ходила за ним, повиливая хвостиком. Он и кличку ей дал. Немые знают, что мычание их обращает на себя внимание других. Он назвал ее Муму. Все люди в доме ее полюбили и тоже кликали Мумуни. Она была чрезвычайно умна, ко всем ласкалась, но любила одного Герасима. Герасим сам ее любил без памяти, и ему было неприятно, когда другие ее гладили. Боялся он, что ли, за нее, ревновал ли он к ней, Бог весть. Она его будила по утрам, дергая его за полу, приводила к нему за повод старую водовозку, с которой жила в большой дружбе. С важностью на лице отправлялась вместе с ним на реку, караулила его метлы и лопаты, никого не подпускала к его каморке. Он нарочно для нее прорезал отверстие в своей двери, и она как будто чувствовала, что только Герасимовой каморке она была полная хозяйка, и потому, войдя в нее, тотчас с довольным видом вскакивала на кровать. Ночью она не спала вовсе, но не лаяла без разбору, как иная глупая дворняжка, которая, сидя на задних лапах и подняв морду и зажмурив глаза, лает просто от скуки так, на звезды и обыкновенно 3 раза сряду. Нет. Тонкий голосок Муму никогда не раздавался даром. Либо чужой близко подходил к забору, либо где-нибудь поднимался подозрительный шум или шорох. Словом, она сторожила отлично. Правда, был еще, кроме ее, на дворе старый пес желтого цвета с бурыми крапинками по имени Волчок, но оттого никогда даже ночью не спускали с цепи. Да и он сам по дряхлости своей вовсе не требовал свободы, лишь
продолжал свои творческие занятия и очень был доволен своей судьбой, как вдруг произошло одно неожиданное обстоятельство. А именно, в один прекрасный летний день барыня со своими проживалками расхаживала по гостиной. Она была в духе, смеялась и шутила. Приживалки смеялись и шутили тоже, но особенной радости они не чувствовали. В доме не очень-то любили, когда на барыню находил веселый час, потому что, во-первых, она тогда требовала от всех немедленного и полного сочувствия и сердилась, если у кого-нибудь лицо не сияло удовольствием. А во-вторых, эти вспышки у ней продолжались недолго и обыкновенно заменялись мрачным и кислым расположением духа. В тот день она как-то счастливо встала. На картах ей выпало 4 валета. Исполнение желаний она всегда гадала по утрам. И чай ей показался особенно вкусным, за что горничная получила на словах похвалу и деньгами гривенник. Со сладкой улыбкой на сморщенных губах гуляла барыня по гостиной и подошла к окну. Перед окном был разбит палисадник, и на самой средней клумбе под розовым кустом лежала Муму и тщательно грызла кость. Барыня увидала ее. «Боже мой!» — воскликнула она вдруг. «Что это за собака?» Приживалка, которая противилась барыне, заметалась бедненькая с тем тоскливым беспокойством, которое обыкновенно овладевает подвластным человеком, когда он еще не знает хорошенько, как ему понять восклицание начальника. Не знаю, пробормотала она. Кажется, немного. Боже мой, прервала барыня, да она примиленькая собачка. Велите ее привести. Давно она у него. Как же это я ее не видела до сих пор? Велите ее привести. Приживалка тотчас порхнула в переднюю. «Человек, человек!» — кричала она. «Приведите поскорее Муму. Она в палисаднике». «А, ее Муму зовут», — промолвила барыня. «Очень хорошее имя». «А, очень», — возразила приживалка. «Скорее, Степан». Степан, дюжий парень, состоявший в должности лакея, бросился, сломя голову в палисадник, и хотел было схватить Муму. Но та ловко вывернулась из-под его пальцев и, подняв хвост, спустилась во все лопатки к Герасиму, который в то время у кухни выколачивал и вытряхивал бочку, переворачивая ее в руках, как детский барабан. Степан побежал за ней вслед, начал ловить ее у самых ног ее хозяина, но проворная собачка не давалась чужому в руки, прыгала и увертывалась. Герасим смотрел с усмешкой на всю эту возню. Наконец Степан с досадой приподнялся и поспешно растолковал ему знаками, что барыня, мол, требует твою собаку к себе. Герасим немного изумился, однако подослал Муму, поднял ее с земли и передал Степану. А Степан принес ее в гостиную и поставил на паркет. Барыня начала ее ласковым голосом подзывать к себе. Муму, отроду еще не бывавшая в таких великолепных покоях, очень испугалась и бросилась была к двери, но оттолкнутая услужливым Степаном задрожала и прижалась к стене. «Муму, Муму, подойди же ко мне, подойди же к барыне», — говорила госпожа. «Подойди, глупенькая, не бойся». «Подойди, подойди, Муму, к барыне», — твердили приживалки. «Подойди». Но Муму тоскливо оглядывалась кругом
погладить ее, но Муму судорожно повернула голову и оскалила зубы. Барыня проворно отдернула руку. Произошло мгновенное молчание. Муму слабо взвизгнула, как бы жалуясь, извиняясь. Барыня отошла и нахмурилась. Внезапное движение собаки ее испугало. «Ах!» — закричали разом все приживалки. «Не укусила ли она вас? Сохрани Бог!» Муму в жизнь свою никого никогда не кусала. «Ах, ах!» «Отнести ее вон!» — проговорила изменившимся голосом старуха. «Скверная собачонка! Какая она злая!» И медленно повернувшись, направилась она в свой кабинет. Приживалки робко переглянулись и пошли было за ней, но она остановилась, холодно посмотрела на них, промолвила: «Зачем это? Ведь я вас не зову», и ушла. Приживалки отчаянно замахали руками на Степана. Тот подхватил Муму и выбросил ее поскорее за дверь, прямо к ногам Герасиму. А через полчаса в доме уже царствовала глубокая тишина, и старая барыня сидела на своем диване мрачнее грозовой тучи. Какие безделицы, подумаешь, могут иногда расстроить человека. До самого вечера барыня была не в духе, ни с кем не разговаривала, не играла в карты и ночь дурно провела. Вздумала, что одеколон ей подали не тот, который обыкновенно подавали, что подушка у ней пахнет мылом, и заставила гостеляршу все белье перенюхать. Словом, волновалась и горячилась очень.